Вы настолько заебали нас неправильной речью, что я даже не хочу слушать, что ты мне говоришь. Вы меня настолько заебали ложью своей речи, что я даже не собираюсь слушать, что ты мне говоришь. Ясно тебе, картавики мой? Послушай, дорогой мой. Сука! Заебали! Идите нахуй, я сказал! Идите нахуй! Отъебитесь от нас! Рассказывайте истории своим мамам, папам, детям, себе! Отъебитесь от нас! Заебали нам ебать мозги! Уйдите от нас! Улетите в другую соту к ебаной матери! Вы не вступитесь за девушку, как я вступался! И не теряли ни зубы, как я потерял, блядь! Я мужчина, а вы подонки! Пиздец, блядь! Что это было? Ребята, да, кроме матных слов, ничего больше на ум не приходит. Где тут образа, на которой... Шея там начала, например. Меня орала в детстве мать из-за того, что я ее не менял с помощью рефрейминга. А не делал я это из-за того, что занимался физикой. Вы что с собой творите, блядь, а? Ну это надо быть совсем, ну извиняюсь за выражение, припизнутым.